Что делает кухню Intersection одной из самых узнаваемых моделей Molteni? На первый взгляд кажется, что здесь все очень просто, но именно в этой простоте скрыта сложная инженерная работа. Название Intersection переводится как «пересечение», и эта идея прослеживается в каждой детали модели. Самая интересная особенность – это конструкция острова. Обратите внимание на фасады, они имеют внутренний скос. Такой же скос повторяет основная столешница. Между ними появляется сложный профиль открывания гола, который не выглядит отдельным элементом, а становится частью общей архитектуры кухни. Под одним углом остров выглядит абсолютно монолитным, а под другим начинают появляться грани, тени и глубина профиля. Эту же идею продолжает барная столешница из мрамора Лепанто Ред. Ее профиль выполнен с тем же внутренним скосом, поэтому она воспринимается как естественное продолжение общей композиции, а не как отдельный приставной элемент. Фасады острова выполнены в металле Небула стиль. Его текстура по-разному отражает свет, еще сильнее подчеркивая сложную геометрию модели. За островом расположена система колонн в шпоне Кофе Оакак. В закрытом состоянии она выглядит как лаконичный архитектурный объем, а внутри скрывает полноценную систему хранения с отделкой из мрамора. Рядом открытые колонны-ательер, где натуральный шпон, матовый лак, металл и открытые полки превращают систему хранения в часть интерьерной композиции. Именно внимание к таким деталям делает Molteni узнаваемой. Если убрать логотип, вы бы поняли, что перед вами кухня Molteni?